Core Punk, новая MMORPG от Artificial Core, 26 ноября должна выкатиться в так называемый ранний доступ. Да, несмотря на череду многолетних переносов и прочих неурядиц, это весьма специфическая MMORPG все-таки станет доступна широким массам, хотел сказать я. Но на самом деле разработчикам такое ощущение это не очень-то и нужно. Об этом, а также о том, что ждет игроков в раннем доступе и почему этот ранний доступ может стать лебединой песней проекта, поговорим в нашем новом видео. Не забываем подписываться на канал, в том числе по ссылкам в описании есть наши альтернативные отечественные платформы. Также крайне рекомендую мой Телеграм. Мы там общаемся в чатике, я пощу туда все, что касается жанра MMORPG и не только с моими комментариями, ну и вообще мы весело там проводим время. Меня зовут Мадлер, это портал Гохару, и мы начинаем. Итак, дамы и господа, Core Punk. Я тут посмотрел, мы впервые про эту MMORPG узнали в 2019 году. И уже в 2020 разработчики вроде как обещали запустить в ЗБТ, что-то такое там было, но не случилось. И это прежде всего то, чем запомнилась MMORPG Core Punk. Своими бесчисленными переносами. Да, ее переносили, казалось бы, вот-вот, но опять перенос. И даже когда, собственно, потом уже запустили в тестирование, случались какие-то казусные ситуации, тестирование прерывалось, потом возобновлялось, и вот уже 26 ноября 2024 года MMORPG Core Punk должна таки выкатиться в ранний доступ. Но давайте будем честны, так ли ждут эту MMORPG в 2024 году? Потому что, что мы можем сказать относительно MMORPG Core Punk? Как мне кажется, прежде всего, это то, что она точно не у всех на слуху. Да, тот момент, когда она была у всех на слуху, на мой взгляд, конечно же, пролюблен полностью. И, разумеется, это никакая не Ashes of Creation, про которую не слышал только человек бесконечно далекий от игр и от жанра в частности. Так что, в моем понимании, конечно же, Core Punk это достаточно самобытный и, в принципе, интересный проект, но это проект нишевый. И знаете, на мой взгляд, вот эта вот самая нишевость может и, скорее всего, сыграет с Core Punk злую шутку. Нишевость и некоторые, как мне кажется, неправильные решения разработчиков. Я, разумеется, та еще Ванга, и вы должны понимать, что все, что вы дальше услышите, это исключительно мое мнение, но вот именно об этом мнении и хотелось бы поговорить в нашем видео. Свое мнение, как всегда, пишите в комментариях. Погнали! Итак, если оставить за скобками бесчисленные переносы, MMORPG Core Punk представляет из себя достаточно самобытную и интересную игру. Это MMORPG с открытым миром и весьма необычным сеттингом на стыке фэнтези и киберпанка. Кто-то в ней даже может рассмотреть как будто бы элементы моба-игр, но это, скорее всего, из-за весьма специфического изометрического вида и боевой системы, которая, конечно же, напоминает всякие Доки 2. Обширная кастомизация персонажей, механика тумана войны, возможность участвовать как в PvE, так и в PvP в мире, который контролируется игроками. Множество классов с глубокими древами навыков, дух исследования и авантюризма, захватывающие сюжетные линии, все это и многое другое, безусловно, в Core Punk есть. А еще я бы сказал, что это MMORPG, знаете ли, так основательно посматривает в сторону тех самых MMORPG, знаете, когда трава была зеленее и вот это вот все такое. То есть на MMORPG старой школы, потому что вкупе со всем вышеперечисленным Core Punk может предложить и так называемую хардкорность. И вообще, в принципе, знаете, я вот в нее играл на какой-то из альф, я могу сказать, что у нее такой достаточно своеобразный, понятное дело, вайб, да, как сейчас это принято называть, то есть атмосферность в игре присутствует. Но еще и темп такой своеобразненький. То есть не каждому это зайдет, в это все нужно еще вкатываться. Она такая достаточно неторопливая, мягко говоря. Буквально на днях разработчики Core Punk опубликовали пресс-релиз относительно старта раннего доступа своего проекта, в котором прошлись по тем аспектам, которые в этом самом раннем доступе будут доступны. Так, игрокам предложат 3 полностью озвученных на английском сюжетных эпизода, надежную систему крафта и сбора ресурсов, 6 разнообразных классов персонажей, 15 сложных мировых боссов, лесной, болотный и степной биомы, 350 квестов, 3 уровня итемизации, 4 культуры фракций и 8 пассивных веток талантов со 120 уникальными механиками и 22 талантами специализации оружия для каждого класса. При этом также стало известно, что разработчики, вот уж действительно новость, никогда такого не было, несколько отстают от графика. Если быть более точным, то на 1,5 месяца. Таким образом, весь недостающий контент будет выпущен последовательно в течение 1-2 месяцев
месяцев после запуска. Ну и в принципе, учитывая то, что я видел вот на альфе, в которой принимал участие, мне кажется, что того контента, который заявлен, вне зависимости от того, что они там отстают на 1,5-2 месяца, должно хватить на вот эти вот самые 1,5-2 месяца. По заявлениям самих разработчиков, с учетом реиграбельности, нет, даже без учета реиграбельности, вот этого контента должно хватить где-то часов на 300 такого нормального, насыщенного, полноценного геймплея. Но здесь я, пожалуй, с ними соглашусь, потому что все вот это вот время, эти 1,5-2 месяца, игроки реально будут заняты прокачкой, потому что прокачка здесь тоже такая, знаете ли, достаточно хардкорненькая. Заняться будет чем? По крайней мере, первое время. Если же говорить непосредственно о контенте, который, что называется, in active development, я бы для начала выделил PvP Full Loot Instance. Это такой огромный, закрытый, что понятно по слову инстанс, остров, куда одновременно смогут попасть до 10 игроков как в группе, так и в одиночку. После смерти игроки теряют все, что было в их рюкзаке и во что они одеты. Да-да, включая артефакты и оружие. Причем выход для всех один. High risk, high reward, все дела. По сути, это, насколько я понял, такая PvPvE активность. Также разработчики работают над PvE инстансами. Это уже для тех, кто предпочитает фармить персональные подземелья. Тоже предназначены как для групп, так и одиночек. Мобы, боссы, в будущем система аффиксов для усложнения процесса и увеличения награды. Награда, кстати, будет зависеть от скорости и эффективности прохождения. Ну и отдельно я, конечно же, отмечу батлграунды, потому что это что? Правильно, PvP-контент, которого многим MMORPG не хватает. Но не суть. Разработчики всерьез рассчитывают добавить 2 карты батлграундов на старте раннего доступа, ну или, как они говорят, в самое ближайшее время после старта раннего доступа. Одна из этих карт будет представлять из себя сражение 12 на 12 с удержанием точек. Ничего такого прям сверхъестественного. И вторая тоже ничего сверхъестественного. Захват флага 10 на 10. Забрал флаг на базе противника, попер к себе. Выигрывает тот, у кого в конечном итоге окажется больше очков. Но и это еще не все. Я ведь не зря говорил про некоторые параллели с моба-играми. И у разработчиков всерьез спрашивают, а вы не планируете добавить что-нибудь такое моба-подобное с 3 вот этими вот линиями? А они всерьез отвечают, что да, планируем. Но не прям сразу на релизе. Ну, то бишь, на старте раннего доступа, который мы будем считать релизом, потому что слишком уж долго ждали. А чуть попозже они сразу хотят добавить больше героев, и вот, собственно, потом будет уже этот мобоподобный режим. Но то, что он будет, это вроде как не обсуждается. Будет. Это, кстати, тоже, ежели чего, будет Battleground такой. Есть также сведения относительно добавления так называемого бастиона. Это будет нечто вроде PvE инстанса, где участникам предстоит отбиваться от волн врагов. Куча мобов, боссы, сбор ресурсов с побежденных противников для ремонта крепостных стен и башен в перерывах, и все в таком духе. Что же касается классов, то, как я уже упомянул, на старте заявлено 6. Defender, Команда, Снайпер, Берсеркер, Пиромансер и Варлок. В планах на добавление, в свою очередь, еще 6 героев. Это Гренадер, Клерик, Крусейдер, Soul Eater, Hand of the Light и Инженер. Произойдет это добавление когда-нибудь уже после старта раннего доступа. И вот знаете, когда я все это дело озвучиваю, да нормально все прям как будто бы. И контента дофигища, и классов хватает. Если батлграунды добавят в начале вот как раз раннего доступа, то ну великолепно. Нет, да и не страшно, мы прокачаемся. 300 часов геймплея плюс реиграбельность. Хватит нам, хватит. Что, черт побери, может пойти не так? Но, на мой взгляд, как я уже говорил, может и, скорее всего, пойдет. Для начала хочу вспомнить про так называемую нишевость, о которой я уже упоминал в начале ролика. Нетипичный сеттинг, все-таки народ предпочитает в своей массе привычные фэнтези. То, что принято называть мультяшностью, иными словами, стилизованная графика, тоже далеко не всем закатывает. Изометрический вид, хардкорность, откровенная неторопливость геймплея, боевая система прямиком из моба-игр. Все это есть в Core Punk, и все это есть еще в одной MMORPG. В какой? Правильно, Albion Online. Все, кроме одного пункта. И этот один пункт касается сеттинга. И в этом плане Albion Online выглядит более выигрышно, потому что здесь сеттинг вполне себе типичный фэнтезийный, к которому все, собственно, и больше всего, так сказать, предрасположены. Ну и коль скоро мы заговорили про Albion Online, мы должны вспомнить еще один пункт, по которому Albion Online тоже впереди планеты всей. Ну уж точно впереди Core Punk. Это система монетизации. Да, когда-то Albion Online начинался как buy-to-play проект, но тогда у них
них не было прямых конкурентов. И они, кстати, тоже во многом там ошибались, переносили эту игру, долго ждали. В конечном итоге они перекатились на free-to-play рельс. И вот мне кажется, что с учетом всех вот этих вот переносов Core Punk, а также с учетом того, что у них есть прямой конкурент в виде Albion Online, эта игра могла бы сразу стартовать с free-to-play. Но, как мы можем видеть, начинается все это с 33 евро и вплоть до 63. На мой взгляд, это тоже не поспособствует популяризации проекта. Еще один достаточно важный пункт тоже связан с доступностью игры. И дело тут не в том, что разработчики не захотели видеть в Core Punk игроков из наших широт. Это, я считаю, их личное дело. Кроме того, меня такие хотелки-нехотелки вообще никогда не останавливают. Дело тут в том, что разработчики по какой-то причине в качестве площадки используют только свой сайт. Да, вы все правильно поняли, приобрести Core Punk, ежели вы вдруг решите ее приобрести, можно только и исключительно на официальном сайте проекта. Никаких вам стимов, никаких EGS-ов, только офсайт, ну и, видимо, какие-то сторонние ресурсы, на которых придется затариваться игрой, потому что в наших широтах она к покупке недоступна. Я, честно говоря, всю дорогу думал, что Core Punk доступна в Steam. Мне, черт побери, даже казалось, что я видел ее в Steam. Может быть, она действительно была в Steam, а потом ее оттуда убрали. Или это меня приглючило. Но в любом случае, я решил все это дело загуглить и нашел только вот такое вот упоминание в январе 2024 года, Steam релиз, но page not found. Однако, если мы переведем то, что доступно вот в этом поле, то получится, нет, мы пока не в Steam, мы подождем, пока игра как бы окрепнет, встанет на ноги, грубо говоря, и приобретут ее все те, кому не все равно. Может быть, они хотят ее продать у себя на сайте, а потом уже перевести на free-to-play рельсы и тогда добавить в Steam. Но, честно говоря, по-моему, вот Albion Online, она всю дорогу была в Steam и ничего ей не помешало. Я так полагаю, что разработчиков Core Punk, может быть, останавливает тот процент с продаж, которые они отстегивают площадки. Ну так, на мой взгляд, это все равно шкурка выделки стоит все еще. Ну то есть вы понимаете, да, в любом случае, когда ты размещаешь свою игру в самом большом в мире магазине цифровой дистрибуции игр, это как бы положительным образом сказывается на продаже. В то же самое время, когда ты держишь эту игру где-то у себя на официальном сайте и только там, это не самым положительным образом сказывается на продажах. И если бы меня спросили, то я бы сказал, что это, наверное, самая большая ошибка. Вот именно то, что эта игра нигде не представлена, кроме как на официальном сайте, в плане продаж. Это очень и очень большая ошибка. Кто-то, наверное, может подумать, что я просто хейтер и наговариваю на игру. Но на самом деле вы можете без проблем найти все мои высказывания по поводу Core Punk и убедиться в том, что я всегда считал эту MMORPG интересной, самобытной и заслуживающей всякого внимания. Ровно так же я отношусь к ней по сей день. Более того, я бы хотел ошибаться в своих вангованиях и желаю Core Punk всяческих успехов. Но понимаете, и молчать по поводу всего вышеперечисленного тоже, как мне кажется, не вариант. Потому что если с некоторыми аспектами нишевости, вроде сеттинга, изометрии, хардкорности, особенностей визуальной составляющей ничего не поделаешь. Да и, кстати, не нужно ничего делать. Я уважаю Vision разработчиков. Они сделали именно такую MMORPG, как посчитали нужным. Это очень уважаемо, и это только плюс проекту. И именно в таком виде Core Punk, по моему скромному мнению, всецело заслуживает внимания. Если что-то переделать, это будет уже не Core Punk. То вот такие аспекты, как доступность, недоступность на ведущих торговых площадках, модель распространения, это все можно решить буквально по щелчку пальца. Ну или за 2 щелчка пальцев, окей. Вот если честно, я просто переживаю за качественный, по моему мнению, проект. И очень надеюсь, что Artificial Core эти самые 2 щелчка пальцев в конечном итоге сделает. Не забываем, как всегда, традиционно поставить лайк или дизлайк этому видео, поделиться им с друзьями, оставлять свои комментарии, прожать колокол, чтобы быть в курсе выхода нового контента, и подписаться на нас везде, если еще не подписаны. С вами был Мать для ретро-портал Go.ru. Еще услышимся.